Итак, всем привет! Я Саша Иванова. И я снимаю свое самое-самое-самое первое видео на своем канале. И я <как> хочу сказать, что это видео будет... Поскольку оно первое, это видео шоу кухня! Да-да! Ну что ж, давайте... С... Пройдем на кухню. Вот наша кухня. Да, да И сегодня будем готовить еду для клиента, который придет прямо сейчас. А вот и он. Пойдемте за ним. Так, стоп. Надеюсь, это и правда она. Чик -чик. Здравствуйте. О, здравствуйте. Можете пройти к нам. Пойдемте на кухню. А, да что же вы так несетесь? Простите, я просто очень люблю поесть. Да. По вам очень это заметно. Ну что ж, пойдемте. Вот наша, как бы, кухня. Хм. Весьма милая кухонька. Мне тут очень нравится. Итак, а что бы вы хотели сегодня попробовать? А, а. М -м ну, я бы хотела сегодня попробовать что-нибудь, какой-нибудь, ну, например, пирог. О, oh, пирог? Ну, в общем, не пирог? А, какое-нибудь японское блюдо. О, японское блюдо. Эм, это замечательно. Я как раз что-то припоминаю. И смогу для вас все безупречно приготовить. Ну что же, пока я предлагаю вам пройти в комнату для наших гостей. Да-да, конечно, я была бы очень рада, если бы вы меня в нее провели. Итак, прошу за мной. Итак, идем. бам бара бам бам Вы идете? Да-да, конечно, я уже бегу. бам бара -а -а -а. Опять вы куда-то ломитесь. Пошлите за мной. Вот наша комната. Ау, вы там? Вы там? Да, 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 я бегу, я бегу. Просто у вас тут все так изысканно. Не могу насмотреться. Ну что ж. Спасибо. Садитесь вот сюда. Да, да, конечно, спасибо. Сейчас же сяду. Отличный. Мне будет очень приятно тут лежать. Вы же недолго? Нет. Мы совсем почти что недолго. Ну ладно, жду вашего китайского блюда. Если у вас вдруг что-то не получится, можете приготовить и французское или любое. Ведь нет, у нас все получится. Ну что ж, я пошла. Ладно, ожидаю вкуснятины. Да-да! Но, к сожалению, вкуснятина наливала у утечку. Итак, ну, в общем, мне кажется, нам пора приступить к приготовлению нашего блюда. Да-да. Итак, для начала, мне кажется, нам нужно, минуточку, взять вот такую вот эх, большую мисочку. Ох, сейчас. Вот так. Итак, потом нам очень-очень-очень-очень-очень... Нужно налить туда воды. Я сейчас принесу. Так вот такой большой стакан воды мы берем. Вот какой. И наливаем туда всю нашу воду. Так, убираем этот стакан давай стакан, уходи, уходи! Вот так. Вообще, вода предполагалась быть пенкой, но, видимо, пенка к тому времени, как мы разговаривали с нашим клиентом, уже раз, два, три, И осталось только вот такое вот пенное пятнышко. Вы посмотрите, какое оно маленькое. Так, так, так. И наш следующий ингредиент – это крем для рук, который я принесу тоже сейчас. Подождите минуточку. Это наш крем. Сейчас мы его как-нибудь откроем. Опа. Вот. И нальем туда пару капель. Хм, похоже, он застыл. Ну ладно, мне кажется, вот столько нам... Достаточно. Крем долой-долой-долой. И сейчас мы должны всю эту вот такую вот ужасную смесь перемешать. Я сейчас принесу нашу палочку-мешалочку. Вот она. Вы, наверное, спрашиваете, что это там упало, что за грохот. Это упала моя палочка-мешалочка. Ой, сейчас мы ее как-нибудь тут с вами возьмем и будем ей размешивать все. Нужно размешивать тщательно, чтобы все было очень-очень белым. Надеюсь, ей по понравится наше японское блюдо. Эм, это будет какой-нибудь коктейль, как бы. Хотя он будет подаваться в тарелочке. Нет, я сделаю ей из этого супа коктейль. Надеюсь, она не получит разницы. Вот так. У эм, нас must... То есть, в общем, у нас будут очень маленькие тарелочки, поэтому я думаю, ей ничем не... Я думаю, она сильно не отравится. Ну вот, наша смесь получилась эм, не очень вкусный на вид. Но, возможно, она вкусная на вкус хотя это крем и вода. Но все еще впереди. И нам еще нужно добавить туда много продуктов. Кстати говоря о продуктах. Сейчас я принесу наш главный ингредиент. Это перец. Мы должны насыпать туда совсем малость. Почти всю банку. Ну не то чтобы всю, но побольше. Побольше, побольше, побольше. Итак, сейчас мы будем сыпать. Подождите минуточку. Надо открыть этот перец. Так, все, мы открыли. И теперь готовы насыпать, простите, щепотку. Маленькую вот такую вот щепотку у нас получилось. Не сказать, что щепотка. Я думаю, он подумает, что это какой-нибудь шоколад. Больше похоже на шоколад или на какой-нибудь как будто какао. Ну что ж, так, вынесем. Снова нашу палочку-мешалочку. Эм, секундочку, пришивесь. Пришивась, секундочку, простите. Маленькие Простите, простите, произошли маленькие неполадки с палочкой и мешалочкой на все хорошо. Итак, простите, у нас не очень хорошее освещение. Хотя нет, вот уже лучше. Итак, мы все мешаем, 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 мешаем. И у нас это все превращается в какую-то блестящую смесь, потому что наш крем очень блестящий. Ну и она такая, так скажем, немного коричневая. Ну вот, да очень даже коричневая, но не совсем. Светло-коричневая, можно даже сказать, какая-то непонятная. Ну да. Но это что поделать? Ну вот, у нас что получилось. И теперь напоследок, напоследок, напоследок. Чтобы она не заподозрила, что это такая вот гадость. Бум -бум. Ой, подождите, я же забыла. Для цвета мы должны положить туда Капельку краски. Хм, какой бы краски положить? Ой, я проснулась, верить. Ну ладно, ничего. Сейчас я уберу нашей тряпочкой. Все. Чисто, как всегда. Так, какой бы света мне добавить? М -м, сейчас посмотрю, что у нас там найдется хорошенького. Так. Похоже, наша смесь очень коричневая и очень блестящая. А я так люблю блестящие вещи, но мы сейчас не об этом. А... Как трудно готовить? Ну ладно. Ничего. А -а, подождите 5 секунд. Ну или чуть чуть больше. И... Ну ладно, сейчас приду. Ой, простите. Итак, мне кажется, что мы добавим вот краску вот такого цвета. Возможно, для вас она отображается какой-то черный. Но на самом деле она бирюзовая. Вы это увидите в самом блюде. Вот, посмотрите, какая она красивая. Для вас она черная, наверное. Так, сейчас я принесу то, чем мы будем накладывать нашу... Краску в миску, краску в миску, краску в миску. Правда смешно? Хм. Итак, я принесла и готова все накладывать. Вот столько. Фу, гадость, да? Итак, теперь мы все это размешаем. И наше блюдо стало... Эм, для вас оно почему-то черное. Но на самом деле оно бирюзовое. Да-да. Не хочу, чтобы вы сомневались в этом. Хм, странно. Ну ладно. Ну, вот такое вот у нас получилось с этим блюдо. Фу, пахнет отвратительно. Именно поэтому, чтобы наша гости ничего не заподозрила, я возьму духи со вкусом Кстати, я не знаю, со вкусом чего они, но они Пахнет очень вкусно, поэтому мы сейчас ими побрызгаем. Ну, надо понюхать. Я не думала, что такое скажу, но это блюдо оказалось очень вкусно пахнущим. Конечно, лишь благодаря тому, что мы побрызгали его духами. Итак, теперь мы должны взять какую-нибудь... Простите меня. Какой-нибудь, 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 какой-нибудь маленький. <плодненький> налить Это, Кстати говоря, а что это будет? Я скажу, что это такой торвинистый супчик. Надеюсь, она любит вегетарианскую пищу. Ну что ж, надо взять эту палотничек и налить в нашу тарелочку. Сейчас нальем. Не беспокойтесь, сейчас нальем. Опа. Так, коктейля я лить не буду. Я, я надеюсь, что она попросит добавки. Может быть. Ну что ж, мне кажется, наши гости у нас уже Давным-давно заждалась. И поэтому неверно должны отнести это блюдо, поскольку оно готово. Mm -hmm. Mm -hmm. La -la -la. Так, надо нести это блюдо аккуратно, чтобы она не разлилась. Так, аккуратно. А так боюсь, что она разобьется. И тарелка, и соп разольется. Ну, в общем. Эх. Эх. Сейчас додвинем. И нам еще чуть-чуть. И мы почти додвинули. Здравствуйте, здравствуйте. Я вас уже просто заждалась. Эм, простите, простите, простите. Эм, я хочу... Отдать вам ваш супчик. Этот супчик называется травянистый супчик. Он очень японский. Хм, наверное, надо попробовать этот ваш травянистый супчик. Эм, ходит легенда, что он просто объедение, даже лучше, чем какой-нибудь фастфуд. Хм, ну раз так, хотя он травянистый и лучше фастфуда, я его попробую. Хм, ням -ням -ням. Как это вкусно, как это вкусно! Боже, осторожно, что это, правда, так вкусно? Да, да, это, это так вкусно. Еще хочу, еще хочу. Все съели, да и все съела, представляете? У вас есть добавка? Я так и думала, что вы это скажете, и поэтому у нас есть добавка. Сейчас я вам принесу в чистой тарелке. Эту тарелку мы должны немедленно отправить в мойку. Ах, новая тарелка, чистая тарелка, новая порция еды. Сейчас нальем еду, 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 нальем. Странно, что ей понравилась эта смесь почти из ничего. Ну или из чего самого наихудшего. Ну, мы должны выдрить. Вытереть я так. Тут на кухне. Сделала такой беспорядок. А мы должны быстрее как, много, как можно быстрее ей отнести это. Иначе мы задержимся опять, как тогда. И нам снова нужно ничего не пролить, стараться. Все, мы почти донесли, но нам же осталось. А, -а, а, сейчас упадет, сейчас упадет, боже, боже, боже! Так аккуратно, все в порядке. Ага. Так, ближе, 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 мы почти дошли. А, -а, -а нет, она чуть не упала, боже мой, я чуть не испугалась. Здравствуйте, мы несем новую порцию. Отлично. Ой, ваш столик, позвольте. Вот ваша тарелка, пробуйте. Зачем пробовать, если я уже пробовала? О, да, простите. Ну что ж, я не буду вам мешать есть. Простите. Это просто объедение. Ну ладно, не буду мешать вам наслаждаться, но пора на Ну что ж, надеюсь, вам всем понравилось. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Ну что ж, всем пока!